Я хочу предложить вашему вниманию чудесную книгу английского писателя Кеннета Грэма «Ветер в ивах». Более 100 лет прошло с тех пор, как она была опубликована, но у героев этой сказочной повести настолько живые, настолько яркие характеры, что эта сказка стала одной из самых любимых детских книг. «Ветер в ивах» – сказка на все времена. Уже более века и больших, и маленьких читателей увлекают написанные с тонким юмором невероятные приключения Крота Молла и его друзей, водяной крысы Рета, добряка-барсука Баджера и самовлюбленного Тода из жабьего рода. А первым, кто познакомился с мистером Тодом, стал 4-летний сын автора, для кого, собственно, и были придуманы эти удивительные истории. Автор книги Кеннет Грэм родился в Эдинбурге и был третьим ребенком в семье адвоката. И так случилось, что с 5 лет его воспитывала бабушка, которая жила на берегу Темзы в окрестностях Беркшира. И мальчик полюбил с детства сельские просторы и красоты Южной Англии и впоследствии великолепно описал их в своей сказке. Пожалуйста, обратите внимание на чудесные иллюстрации книги, которые украшают ее, а создал их знаменитый австралийский художник Роберт Инкпин. И создал он их специально для юбилейного издания, посвященного 100-летию первой публикации этой книги.